Дорога церква Христова, вітаю вас. Сьогодні ми прийшли на це місце прославити ім'я Господа. Сьогодні в нас дуже прекрасний день. Нас Господь сохранив від усього, що тут відбувається на нашій Україні. І ми живі, і прийшли сюди славити ім'я Господа. Дякую Тобі, Господи. Ми будемо славити. І Житомирська церк, церква, всі церкви, які на Україні, і всьому Житомирі, всі брати і сестри, всі пастиря будуть славити ім'я Господа. Боже, благослови кожну душу, яка буде приходити в церкви, благослови наших рідних і близьких, благослови всіх. Господи, хто нуждається в тобі, открийся людям, які ще тебе зовсім не знають. Господи, слава тобі, Господи, за, за те, що Ти всіх нас бережеш, благослови нашу Україну, поможи, щоб ми скоро були мирні, щоб на нас ворог нас так не атакував. І ми могли легко. Славити б Тебе і жити, Господи. Дякую Тобі за все. Я буду співати, Господі, псалмами. Прославляй тебе, ім'я Твоє Господнє. Слава Тобі, Господі, за все, Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Сомненья. Часы тревог, уныния и сомнения, Не видя света, света пред собой. Душа болит, терзается в волненья. Спешу Господь, Идти к Тебе с мольбой. Как счастлив я, что я Христа имею. Как счастлив я, что Он всегда со мной. Живу я им, об этом не жалею. Как счастлив я, что он со мной, друг мой. О, образ кроткий и смиренный, Христос Господь, живи во мне всегда. Что в сердце был Моем запечатленный Не дал упасть Под тяжестью креста, Как счастлив я Что я Христа имею Как счастлив я что он всегда со мной. Живу я им, об этом не жалею. Как счастлив я, что он со мной, друг мой. Кому пойду я в горе с участием том протянет руку мне лишь ты один с любовью бесконечной, меня просил меня привлек Счастлив я, что я Христа имею, как счастлив я, что Он всегда со мной живу я им об этом не жалею, как счастлив, я, что Он всегда Друг мой, но мне порой так тяжело бывает, и, кажется, оставил меня Бог, но, но душа, словам твоим внимает. Я не оставлю, я люблю тебя. Как счастлив я, что я Христа имею. Как счастлив я, что Он всегда со мной. Живу я им, об этом не жалею. Как счастлив я, что он со мной, друг мой. Псалом. Любовь Христа безмерно велика. Любовь Христа безмерно велика. Начала нет и льется, как река, И как волна лапзает берега. И глубока. Светла и широка, и если бы не была любви, любви Христа, мы Ты всех людей любит. Приди скорей, Скорей тебя, тебя он ждет. Давно стоит у каменных ворот, Стучит к тебе, Открой уже пора, прими любовь без злата серебра. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли. спаси всех людей любить. О, если б знал живущий на земле любовь Христа, лишь ею дышат все, и если бы любовь Отдал на миг, То этот мир Давно уже погиб. И если не было любви, Любви Христа, Мы не смог надежду вечно жить. И вам спаси всех людей любить. Он вас любил, тебя меня давно. Он вас и тех, кто лишь одно. Или нет, и поднимали смех, А он с любовью призывает всех. И если б не было любви, всех людей, людей любить. Псалом. <coughs> руки Христа. Руки Христа — это руки любви, чистые эти руки крови. Зенаки стязания и муки. Ты посмотри эти руки в крови. Зенаки стязания жертвой ты из него удручен совесть тебя обречает сам дорогая душа это он руки к тебе Прости, прости. Душа ⁇ это гон, руки к себе, права руки в бесалон, изъяду. Bye. и на это можно Хорошо посмотри, не отвернись на радушно. Руки Христа — это руки любви. Друг мой, вставайте, не нужно. Это руки любви. Другой вставать тебе нужна. Псалом. Мое счастье заховано в Божьем. Мое счастье. Заховане в осі, не в земному житті, чи діла бокуся воно в перемозі, а все інше. І лиш віра туди приведе, моє серце за всіди радіє, і немає для нього ранить, бо любою Христовою діє. И пьет воду жареных Краю мій я родил тобою, И все мои мої тебя тебе. Там вся радость святого І лиш віра туди приведе, Вода чиста там все прибуває, що спід каміння завжди зюрчить, Вона рани мої обмиває і спокійно. да ей відпочи. Краю мій я радію тобою, и все мрії мої до тебе. Там вся радість святого по спокою, і лишь Яке в небі створив наш Ісус, Його Слово завжди всемогутнє, серед горя, страждань і спокус. мій, Я радію. Тобою і всі мрії мої до Тебе там вся радість святого спокою і лиш віра туди.